реалиях, об этих истинах, вот это не трогает наше сердце. Уже не рождает каких-то святых чувств. Однако, если вдуматься, то горящий уголь, который он взял клещами из жертвенника, и коснулся уст моих и сказал: вот это коснулось уст твоих, и беззаконие твое удалено от тебя, и грех твой очищен. Первое, что делает Бог, когда мы приходим к Нему с покаянием, Он очищает нас от греха. Серафим берет горящий уголь, который символизирует Божью святость, и прикасается к грешному устам. И в следующую же секунду Исайя слышит: беззаконие твое удалено от тебя, грех твой очищен. Означает, что, во-первых, Исайя избавлен от власти греха в практическом плане, беззаконие твое удалено от тебя, а во-вторых, он очищен от греха в критическом плане, то есть позиционно. Грех твой очищен. Бог больше не воспринимает такого человека как грешника. И, конечно же, мы обратим внимание на то прекрасное, драгоценное для нас основание, которое мы обрели прощение, которое любой человек по сей день может прийти к святому Богу с признанием своей греховности и уйти к прощению. Посмотрите, откуда Серафим взял прощение из жертвенника. Жертва. Вот причина, по которой ему будет прощение. Ему за наши грехи взял себя другой. Как в Ветхом Завете, так и сегодня прощение грехов будет исключительно благодаря тому, что за виноватых умер невиновный. За виноватых всегда умирал невиновный. И, конечно же, даже в Ветхом Завете люди получали прощение не потому, что приносили в жертву своих чистых и отборных животных. Смерти животных было недостаточно для искупления грехов людей. Для покрытия вины людей должен был явиться невиновный человек. Животных достаточно, что прощение было вот такое убедительное спасение Господь предлагает и сегодня каждому человеку. Абсолютно каждому человеку. Если вы хотя бы уже запачкали себя в грехах, то придите к Господу с сокрушением, и вот вам будет доступна эта вот радость чистоты, радость прощения. И теперь давайте пойдем дальше. Мы с вами прочитаем 8 стих, на котором мы сегодня и остановимся. И в этом стихе мы видим еще один ответ Божьей святости для тех, кто приходит к сокрушению. Взгляните, пожалуйста, вашей Библии. 8 стих, 6 главы книги Исайи. «И услышал я голос Господа, говорящего: кого мне послать? И кто пойдет для нас? И я сказал: вот я, пошли меня». Второй ответ Божьей святости для человека, который исповедовал свой грех, это призыв к служению. Призыв к служению. Мы видим, как в следующую секунду после очищения Исайя вновь слышит голос Божий, однако теперь он уже обращается с предложением: кого мне послать? Кто пойдет для нас? Человек, который был очищен от греха, лучше, по мнению президент, я, к сожалению, узнал, что в некоторых церквях вполне нормально будет прославление приглашать неверующих людей, которые нужно какие-то мосты там устанавливать для населения Евангелия, но мы не можем, нужно понимать, что мы не можем доверять неверующим людям служение, тем более публичное служение прославления, возьмем тем самым изменить заблуждение, что в таком состоянии мы можем служить Господу, что Богу угодна религиозная деятельность необращенного человека. Итак, служение Богу вызывает настоящих христиан, возрожденных христиан. Также здесь мы видим, что ключевое условие для служителей Божьего, для Божьего посланника – это не образование, это не особенные диковинные какие-то способности, не какие-то регалии, не родословные, не внешность,
самое главное, что мы это чистота. Человек должен быть очищен. И это может быть большим волнением для вас, братья и сестры, если вы переживаете о том, что вы обладаете какими-то невероятными значительными способностями. Если переживаете, что вы имеете новые знания, может быть, еще в чем-то не уделяетесь, или вы все не дотягиваете, не смущайтесь.